сестри, Сідайте трошки, відпочиньте перед тим, як вам йти додому. Скажіть, будь ласка, ви книжки читаєте? Так, вже дві людини з усіх сказали, що читають книжки. Більш ніхто не читає. Ні святого Євангелія? ні читаєте, ні? Чити отців, житті святих. Хоча мінімум це. Хоча я впевнений, що... Хтось з вас обов'язково, я навіть думаю, не хтось, а більше половини, читайте якусь класичну літературу, так чи інакше, не тільки баблок. І Ми вже з вами, дорослі люди, знаємо, що всі ці новини, на які досить багато часу витрачають свого життя, в сучасному перегруженому такому да, просторі наші з вами брати і сестри українці, та да й взагалі будь-хто з братів і сестер в цьому світі, то це досить часто час, який просто губиться. Але сьогодні нам добре такий задав тонати славо да, е, на підґрунті якраз святого Івана, яке було присвячене сліпо, сліпова рождьонам. Тобто, людина, яка з е, самого свого народження не мала зору. Ми неодноразово. Не а якщо всіх нас поєднати, священики, які служили в цьому храмі, і я безумовно, напротязі цих 10 років цього храму. Ще нашого храму семінарського преподобного не Старетепиця постійно згадували, а Христос не одного сліпого, як ви пам'ятаєте, з не одного чимало. І нам досить часто здається, ми звертаємо увагу на Іваницькі якісь моменти, але не звертаємо увагу на той внутрішній світ і ті проблеми, з якими постійно зіштовхується сліпа людина. Так? Ми ж розуміємо, наскільки це по своєму бежений світ. Я вам казав, що колись я. Повтор... Намагався повторити на... На протязі одного дня лише одного дня експеримент, який робили колись в Англії, коли людині зав'язали очі, він навіть десь є, я пам'ятаю в мережі в відео е сюжет, Зав'язали очі але наскільки щільно. І як проживе людина, якщо зараз я зрячий, наприклад, і зробити, що я буду відчувати, як. Якщо буде мені змінюватися, які у мене будуть почуття, як я буду ображатися, якщо я не бачу. Тому що, коли ти не бачив спочатку, і тоді, коли ти бачив, а потім над тобою робить такий експеримент, це все ж таки теж різні уяви. І там були різні результати, я думаю, багато хто з вас пам'ятає. Але що, що, що мені найцікавіше, про що я сьогодні хотів говорити, сказати, тому що, звичайно, що у нас з вами ну, не хочеться, щоб повторювалися ті думки, які вже були як колись. Відносно того чи іншого Іванського сюжету, і от сьогодні мені хотілося вам сказати, що це Іванрія, воно дуже просторе, таке? да? Отець, як я коли читав, я так спеціально так з, тій, з, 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 з лівої сторони, з правої сторони дивився, хто з вас як реагує? Я думаю, що... У когось сто я впевнений, у когось з вас не одного не двох, навіть ні у трьох думках, ой, ну ми ж знаємо цей Івани. Не чого його треба було читати і на слов'янські, і на українські. Та й ще два таких довгих івани. Все ж зрозуміло. Ми вже перший раз це зрозуміли. Як дуже розумні люди. Але. Вот если я их повторю чтобы для того, чтобы вывечу, на скидке будет такой простой конфликт. То есть я уверен, что этот момент, он прям проходил в истории того времени Иерусалима, о том, что они спорили, о том, что ну вот как этот человек был слепым, э, слепорожденным, ну точно, это же не врач его какой-то исцелил, вот, как происходило? Происошла некоторая форма шока. А я буквально на неделе читал, вот когда я думал о слепорожденном вчера, Зная, что сегодня будет Иванинское чтение, я думал, вспоминал слова одного из моих любимых философов, крестьянских теологов, которого именно в первую очередь она философ, Сирена Керке Гора, который говорил, что мы привыкли в этом мире постоянно говорить, что начало философии, а философия это нечто заумное, Философия это любовь к мудрости. То есть каждый из вас, придя сегодня в храм, соразмерив свои, с одной стороны, безусловно, физических сил, с другой стороны, понимая, что мы все с вами вечные, вы все философы. Вы сейчас можете улыбнуться, может внутри, может внешне и сказать, ой, Владыка, ну что вы говорите? Февосов, это мы знаем. Сократ, Платон, Хайдекет и тому подобное. Перечисляем, перечисляем, там восемь. Но, а вот мы, ну какие мы? Человек, который любит мудрость, любит вот, вот связанность всего окружающего мира и понимание не тогда, когда он зациклился на материальном. Не тогда, когда он стал каким-то в чем-то фанатиком и не замечает о том, что материальное, как красиво очень говорил Оливье Климан в своей книге «Истоки», что материальное это как почва, в которую бросаются семена, и без этой почвы ничего не вырастет. потому что вот у меня руки, вот мои ноги, вот моя голова. Вот то, о чем сегодня призывал нас отец Павел, говорил о том, что теоретически хорошо размышлять и спорить. А это родители его зарешили. А может один из родителей? А если один из родителей, то папа или мама. А может это вообще бабушка дедушка? А может это он успел что-нибудь натворить? В иудаизме в тот в те момент и в то время, да и сейчас не только в иудаизме, это и у нас, мы этим тоже, к болеем, пытаемся э, разложить ситуацию, вот как, э, почему человек страдает от чего-либо. Но тут суть не в, не в теории, а в суть в практике, о том, что это рефлектор. Помните, когда я вам рассказывал, когда я читал доклад, посвященный деткам, деткам солнечным, да, аутистам, э, деткам Даунам. я говорю о том, что я, когда черпал у святых отцов, просто разбирая, как они относились к этому. Мне, понятно, мне интересно было современных ученых и психологов, педагогов. Но они говорили о том, что тебе посылается это только для того, чтобы проверить, как пульсирует. То есть твоя диаграмма сердца, она, вот сердце твое еще живое, то что ты на всю людину я реагуешь, ты каким-то принимаешь участие в жизни, или не принимаешь. То есть тут ведь теории до практики. И вот как раз ä, философы говорили, что удивление это начало философии. Вот этого любомудрия, которым мы стараемся жить с вами, стараемся хотя бы. И вот, но Почему удивление? Потому что ты прочитал, что думаешь, ой, новое. Интересно, слушайте, вот у меня вообще раз представления, Хотя какой-то область у меня поменялось. Но Кирхирура говорил, что нет, я, я не мог с этим согласиться полностью. На каком-то этапе возможно было удивление, но чаще всего это отчаяние. То есть прям звучит о том, что начало философии, начало спасения это отчаяние. То есть когда мы доходим до какого-то предельного момента, вот для нас всех это по-своему очень близко сейчас, правда? когда вы подходите с, болящим, с, э, изболевшимся сердцем, у меня спрашивают, это а что будет с церковью, что будет с нами, что будет с молодежью, что будет происходить. Мы с вами тоже в некоторой крайней точке отчаяния. Эти, этот человек слепой, как вы думаете, у него была доля отчаяния? Безусловно. Смотрите, какой у него тонкий ум. У него спрашивают, а он у ой, да уже меня исцелили, слава Богу, что вот этот человек Ні, це не він мені сіл. В мене, що він нього все, глаза вже видять. Все розуміють. Ну у нього так це проходить. Казалось би, е що сліпо він обмежений. Тобто він дивиться до досить е обмежено на будь-яку історичну ситуацію, особливо коли вона торкається його самого. Але він в цьому випадку, ви пам'ятаєте, він так навіть з юмором, з якимось сарказмом по відношенню да? до, цих, до тих, хто до його е добитував. до этих фарисеев, он скажет, слушайте, они вы не хотите побыть его учениками, да, слушайте, ну смотрите, он же лучше делает более высокие дела, чем вы. Может, вы спрашиваете, вы собираетесь к его апостолам пристать? То есть, да, понимаете, прямо с определенной доле какого-то известного, то есть тонкий у. Вот он был до этого в состоянии некоторого отчаяния. ему хотелось видеть мир. То есть его богатый внутренний мир, вдруг, после того, как стало видимость э, зрения к его глазам повернулся, вин раз, и ведь сразу он раскрывается, да, О, в чем? Следующее, да, речь. То есть он, он уже высказывает так красиво свои слова, с, э, но надо, на, мне бы очень было интересно с ним поговорить, потому что нам нравится, когда есть определенная доля юмора, определенная доля э, какой-то мудрости, безусловно, несмотря на его возраст. И вот мы с вами как раз сегодня и сталкиваемся с этим отчасти, отчасти отчаяния. Но что интересно, интересно, что какой он делает выбор, родные мои. Какой он делает выбор? Вот перед ним теперь стоит глаза уже мои на месте. Они прекрасно видят, они у него обновленные, мне уже сейчас очками приходится пользоваться, а ему Господь такой раз, и как у младенца почти вас. Я уверен, что она... Ну, хочется теоретически очень верить, что у него там глаза было зрение идеальное, потому что он начал свою всю жизнь, жизнь, глаза его начали, там условно с каких-нибудь 20-30 лет. И вот он прекрасно, даже видит. И вот одна у него жизнь есть, или вторая жизнь. И он думает о том, что так, слушайте, я увидел этот прекрасный замечательный мир. Вот просто, кстати, вот. Ты не видел этого ни красок. Это сейчас иногда в Ютубе, не только в Ютубе, в роликах, когда ребятам, у которых нарушения какие-то э, э, там полихромные, какие-то в, в глазах сетчатки, когда они видят практически черно-белый или такое, знаете, очень тусклые цвета, им дают вот эти вот очки, там еще когда-то возможно перед этим операция. И они вдруг начинают этот вид видеть мир таким, каким мы видим с вами. Вот на Марии красивый желто-зеленый красный платочек. Яркий красный. Тут я вижу такой э, золото на иконка Там вот эти красные цвета на Богородице. Алые. Все вот так вот есть. А до этого такого подобного не было. И для них они все плачут. Все эти детвора, взрослые люди, кому-то дали такие очки, дети, они не дешевые, дали, когда ему там 60-70 лет. Ты вдруг наконец-то увидел этот мир, не просто видел хотя бы в цвете, а представляете, когда он вообще сначала не видел ничего, и раз этот мир вдруг видит. И вот для него это действительно такой большой период, и перед ним эти два пути. И они вот очень правильный выбор, родные, очень правильный выбор. Я буквально тоже на этой неделе читал у Риволя Великого и думаю, ну как так можно было? Вот без в наличие лекций, которые я кучу прослушал и прочитал по физике, по биологии, по, по, разумеется, по философии, по богословию. А он выдает одним предложением такое, он говорит, слушайте, но весь мир должен был бы разрушиться, если бы его не поддерживал Бог. Он там еще немножко более искусно по речке говорит. А о чем он говорит? Весь мир разрушается. Вы знаете, да, что любой в школе уже наши дети постоянно говорят, весь мир стремится к, ну, к энтропии. Что такое энтропия, разрушение? Я говорю, это дерево, наши с вами наши внуки, много бревен будет в нем заменено в этом храме, поверьте, потому что где-то что-то там какой-то грибок, где-то еще что-то. То есть постепенно все это меняется. И даже самые старые храмы, они постепенно все обновляются, тем более деревянные. Все, что мы видим с вами, трава изменится забор, который видим с вами гранитный, вот это вот огромные куски гранита, но кто-то их когда-то разобьет, где-то где между ними цемент, все равно когда-нибудь треснет, он выпадет. какой нибудь из этих домов скажет, ой, мне такой камешек как раз на даче нужен, только мне нужно два камешка поменьше, разобьет его, и он потеряет свою форму, все потеряет свою форму. Весь мир стремится к тому, чтобы распасться. И вот Григорий Великий говорит, слушайте, да, вот он не знал вроде бы этого, а он говорит, весь мир действительно стремится к разрушению. Но почему же они разрушаются? Почему они разрушаются? Это не более честный, откровенный ученый придет к мысли. Кто вот эти все моменты биологии, физики, математики, как бусинки, но на этой ниточку одевает, одевает, кто-то постоянно на чем висят. Потому что каждая из этих бусинок должна разрушиться, распаться, песок какой-то превратиться. Но они все существуют. И мы с вами. Существует весь мир стремится к антропии, а человечество как недавно э, занимаясь занимаюсь английским, у меня часто в английском попадает такое предложение, которое перевести, о том, что познания в науке у человечества со постепенно повышаются и не ограничены. Постепенно, постепенно. То -то все, все больше мы знаем, почему мы вот эти распадаемся, потому что кто-то стремится из света. Потому что, когда он действительно, и для него эта думка, для этого типа, народного, он действительно, побачивши в это, и говорит, такая красота, я был, ну, Фізичні темряві, однак побачивши все це, і наскільки різноманітні люди. Я вас, всіх вас знаю давно вже, так? Але з часом я дивлюся і думаю, ну нам іноді кажуть, ой, ой ну 60-70 років, ну яка вже у людини залишається? А я вам скажу таку відверто, я іноді коли сповідаю тут, дивлюсь на когось, на брата, на сестру, і думаю, ось який у них вік, а які благородні е, обличчя? А які благородні обличчя? І я не можу сказати після всього, що ваше обличчя не краси, незалежно від вашого віку. Красиві. Yeah. І оце відкриття, і для нього це посліпа народження. Думаю, такий чоловіс він побачив всіх би вас, от зараз відразу. Всі бачать, думають, ой, ну які вони всі цікаві, отака от жіночка, а у неї така сукня, а от така, у, неї, чи у нього така посмішка. А він так себе поводить. Думаю, Який різноманітний цвіт. Розумієте, yeah. ми поступово все це приймаємо в своєму житті, і нам здається, що все це ну, ну, природнє. А якщо раптом так виходить, і, і у нього живе сповідання, він каже, я згоден. Знову попрощатися цими очами, тому що для нього це дійсно була теж загроза. І святе передання приписує, тому що він став потім християнином. І, але він каже, що побачивши все це, я розумію, наскільки досконалий світ, наскільки він цікавий, наскільки я не можу після цього сказати, що його він якось випадково просто створився. Перед ним був цей вибір. І він в такому, знаєте, філософському і частково релігійному сенсі він настільки. перетворить всю людину на вот такую открытую ж, э, с, хотя, спови, э, тобто он открыто вот, вот в нем пришло это осознание и он вот все, все прямо вот так вот выбросил ну не выбросил в смысле э, растянул показал о том что вот вот как воспринимает человек человек верующий мне хватилось еще кожен из нас кожен из нас солнечко. потому что мы с вами поступово понимали вот все чудовие божьей І бачили, як цей світ е, е, поступово відкривається нам здається досить часто, що все дуже зрозуміло, все дуже звичайне. Давайте іноді іноді подивимось на цей світ, як це світ Раптом все відкрилося. І хто після цього може сказати, що Бога немає? Хто після цього може сказати, що немає сенсу в цьому світі? Як я е, зовсім от, буквально на цьому тижні... Е, На початку тижня э, э, представился до господа, он известный немецкий богослов Мольтман. У него было богословие надії. Я помню, у него в одном из трудів было написано, теж что в памяти, то так запало. И он каже, э, я вам когда-то об этом когда у одного из известных профессоров, это у у кого встречалось, когда говорят, что ты скажешь Богу, когда пристанеш на, на том свете. А он говорит... Бог будет у меня спрашивать за мои грехи. Но когда подойдет вопрос о Холокосте, о убийстве, вот это вот глобально, можно его расширить, да, о, о, о огромных жертвах Второй Мировой Войны. Колоссальное количество людей погибло. И тогда я буду у него спрашивать у Бога. Да, в этом было какое-то дерзновение, в этом была какая-то, не просто дерзновение, дерзость даже такая, да. Но, вот Мольтман когда говорит, что, смотрите, я э, буду после, говорят, что после этого нельзя говорить о Боге, после того, что произошло Второй мировой войны, такое количество жертв. А о ком тогда еще можно говорить? После этого только и начинаешь говорить о Боге. Потому что ты вдруг понимаешь, на то, насколько мы действительно где-то где на так не спадаем своих, как нас раскрывает война, как нас раскрывает сердце наше в сторону милосердия или ужесточения. Нас единит это, вот это страшное состояние, не состояние, обстоятельства страшное. Іли жана розділяє, щоб я скоріше сам спався, ну не те, що ну, спаси в фізичному плані, я, моїй дочі, синов'я, супруга і все. все. А всі останні, ну пусть хоч я вас закорював, пусть вони нам так не Ось ця реакція дуже важлива, Оця людяності, людяності. Тобто у нас з вами зараз дуже важливий тест. Під час війни. Тому що Бог перед нами дуже ясно відкриває, що відбувається. Що відбувається і як, як повинна реагувати наша з вами душа? Отець Павло сказав сьогодні: неважливо те, що відбувається, як теоретично суть цього, а важливо те, чим це, це, як це від, відзеркалиться на моїй душі, як я рефлексую на це. Хай ваша душа постійно, постійно реагує на все живе, на круги, з милосердним серцем. Так, же, як вона зреагувала у свіпонародженого. Амінь. На цьому тижні у нас з вами буде богослужіння на Вознесіння Господнє. Це буде у нас о е, е, 17-й годині в середу, цю середу, в 17-й годині нашого 30 -ти.